Проносятся годы, месяцы, дни, часы пролетают, мгновения. Уносят с собою в вечность они все наши труды и стремления. Но каждое дело, слово и взгляд, улыбки и даже сомнения, все в вечности, друг мой, как эхо в горах, откликнется в нашем мышлении. Пред нами предстанет прожитая жизнь, все доброе, также и злое. Подумав о том, направляй свой порыв на дело Иисуса благое. Трудись для Него и живи для Него с любовью горячей, нетленной, чтоб прожитый день и прожитый год не вызвал в душе сожаления. На грани годов вспоминай ту любовь, которую Бог к нам имеет. Всем сердцем своим положись на Него, за пастырем шествуй смелее. Склонись перед Ним в глубокой мольбе, скажи: «Ава, Отче», взывая к престолу даров, где святая любовь и Агнец Христос обитает. На новый сей год, о мой дивный Господь, я жажду в Тебе подкрепления. Веди сам меня, дай больше огня, чтоб душам нести утешение. Любовью гореть, для Тебя пламенеть, я жажду, Ты знаешь, Спаситель. А годы пройдут, мой дух унесут в чудесную небо обитель. Аминь.